Мы открыли наш юбилейный аукцион. Юбилейный он не потому, что там, по количеству аукционов, а потому, что именно в этом месяце, в этом году мы празднуем 15-летие компании. Поэтому решили объединить вот, данным аукционом, объединить три основных отдела, которые самое главное. Это классическое искусство, андеграунд, искусство шестидесятников и современное искусство contemporary арт. И таким образом мы объединили как бы, основные отделы, которыми мы занимаемся, для того, чтобы еще раз подчеркнуть, Показать актуальность этого искусства на арт-рынке сегодня. Это было сделано в честь 15-летия нашей компании акционного дома. Как раз вот в ноябре 2019 года мы празднуем 15-летие создания и работы нашей компании. За 15 лет мы претерпели довольно много изменений, поменяли некоторые локации, вообще вкусы. Если мы начинали, вообще организовывали наш аукционный дом с советского искусства, то после этого у нас уже появилось намного больше интересов, более широкий спектр вообще, искусства попал в наши интересы, и мы начали им заниматься. Прежде всего это contemporary art, современное искусство, которая довольно широко вообще представлена у нас и на данном аукционе, и в принципе мы проводим уже в нашем помещении третий год подряд даже отдельные какие-то персональные проекты, либо известных, либо каких-то молодых, очень интересных, перспективных художников. Также вот, один из основных отделов – это искусство в котором мы уделяем очень много внимания. Мы тоже делаем специальные проекты и, и не только коммерческие, где можно купить работу, но и просто образовательные. Мы делали книги, контркультура, очень серьезный был проект, с выставкой, с большой книгой, графика Виктора Зарецкого, тоже большая книга, монография, это как бы, отдельный пласт, который был до сих пор там, не сильно изучен Зарецкого. На этом аукционе мы наконец-то выставили известную коллекцию классического искусства, переговоры о которой мы уже вели там более, наверное, 10 лет о продаже. Вот Наконец-то мы договорились, и э, порядка там, семи работ в блоке ⁇ Классическое искусство ⁇ представлены из одной э, старой известной коллекции киевской. Это работы Примаченко, Коцка, Глущенко, Манайла, Виктора Рыжих, Шишко, Еблонская. А, то есть работы все такого высокого уровня художников, самых известных советских классиков. Это известная там, киевская семья артистов, которым художники лично дарили еще при жизни, там, от 50-х, 60-х годов и, там, до 80-х. Многие, кстати, из этих работ уже давно э, известны среди коллекционеров, но никто не мог их купить, потому что никак не, никто не, не мог договориться. В данном случае мы договорились о, об очень хороших стартовых ценах и приглашаем посмотреть, кому будет интересно, можно даже по поучаствовать в торгах за очень реальные сегодняшние цены. Это блок классического искусства, с которого мы в принципе начинали, в котором мы уже посчитаем профессионалами себя, очень хорошо разбираемся и в подлинности, и в периодах, и в сюжетах, как бы, что интересно. И знаем огромное количество работ по разным коллекциям. По факту, там, даже если бы мы хотели, у нас уже были мысли там, собрать какую-то там выставку отдельно, провести какого-то там известного классика, то есть как бы спектр работ, которые мы можем подтянуть без проблем. Ну и вот мы, в принципе, и мы продолжаем заниматься, но э, это уже как бы не все равно если брать по долям как бы рынка классика немного упала, а современное искусство все-таки сейчас, наверное, на первом месте по востребованности, по интересу среди э, новых людей. вообще за 15 лет много как бы всего поменялось и во вкусах и люди абсолютно сейчас поменялись. ну это начиная от восьмого года, вот мы начали в четвертом году вот, подготовку первого курса у нас был весной пятого года. если брать там, те люди, которые были тогда, и те люди, которые сейчас, как бы единицы людей, которые остались, ну, как бы привержены, там, одну, там допустим, либо там классики, либо вообще, в принципе, собирать. Процентов 90 сейчас вообще интересуется и, и к нам ходят тоже люди поменялись. Многие там уехали, многие стены завесили и отошли от, от коллекционирования. Но это как бы скорее были там не коллекционеры, а ну, люди, которые покупали себе просто украсть интерьеры. Наша миссия, наша цель как бы, это не только там, грубо говоря, украсть интерьеры людям, а прилить вообще к культуре к украинской вызвать интерес у человека, ну и чтобы этот человек как бы, каким-то образом делал и свой вклад, привлекал там, своих знакомых, вводил на выставки, в мастерские художником и так далее. Многие клиенты просто даже как меценаты выступают, делают какие-то конкурсы, выпускают книги тоже, потому что заинтересовываются, жить там, без этого не могут, чтобы быть внутри процесса. У нас сильный довольно представлен блок андеграунда. Это редкие работы Федора Тетянича, работа Михаила Горбачев. Это часть из его биосферы, которую он сделал такой трапециевидной формы. И таких работ было там порядка там, ну, больше 10 штук, из которых складывалась его сфера, там, которая была на выставках известная. И еще про блок я хотелось сказать, что я очень вот горжусь работой Людмилы Семыкиной, которую мы договорились взять. Это очень такая и, и крупная масштабная работа и ранняя, 62-й год, если не ошибаюсь. Это как раз самый-самый лучший как бы, период. У Симыкина вот 60 десятийский период, когда она работала из Горска, и с Зарецким, делала разные панома, зайки. Это мы собирали по по качеству, по, по, по критерию таких уже известных э, классиков. Э, так как это наш юбилейный аукцион, мы хотели как бы показать широкий спектр э, известных имен, с, с кем мы работаем, кем мы занимаемся. И на данном аукционе есть работы Ройтбурда, Исупова, Мамсикова, Михаила Деяка, э, Дмитрия Ковсана, Ярослава Присажнюка, Павла Кристея. Это его одна из вообще знаковых работ мы ее уже представляли на выставке коллекционного современного искусства. Вот, восемьдесят 89 год. Работа была опубликована на книге выставки еще вот в начале 90-х годов, которая организовала галерея «Сови Арт», одна из первых галерей в Киеве. И эту выставку возила по Европе. Эта работа была на обложке этой книги. Мы, в принципе, Ими, имена еще есть другие, много чего интересного, разнообразного можно как бы посмотреть, что-то присмотреть для себя, либо просто как в музей прийти, понаслаждаться э, коллекционным таким редкими вещами, которых ну, в музее как бы в основном там висит там, часто постоянная экспозиция, у нас постоянно сменная экспозиция, все время как бы мы показываем те вещи, которые Находятся в коллекциях, которые никто не видит. Наши выставки всегда открыты. Идите, смотрите, получайте удовольствие. Возможно, это вас тоже сподвигнет, вступить в ряды коллекционеров.